Доброго времени суток, друзья! Давно мы с вами не виделись, на то были определенные причины. Позже расскажу. А сегодня, как говорится, во первых строках моего повествования хочу представить вам колесный сервис и не только, которым руководит мой юный друг Юра Посторонко. Находится он в Спартанбург, Саут-Каролайна. Делают все, от замены колес и до всего навесного оборудования. Двигателя не делают. Насчет замены коробки, то есть трансмиссии, не знаю. Но перед вами телефон, и можно все обговорить. Сам-то я, после того, как вернулся от Юры, купив у него партию колес, занялся заменой их. И тут на ярд приезжает Паша-дальнобойщик с прогоревшей выхлопной трубой. И начинает известный всем рассказ о том, как китайцы заполонили рынок. Слово-то какое заполонили, как будто в полон взяли весь американский рынок. И какое отвратительное качество китайских товаров. А я, в свою очередь, тоже пожалился, что колеса не доходили до того срока, на который я рассчитывал. И вот так, поддерживая друг друга, начали мы наш очередной сервис наших автомобилей. Паша, да ты чё, красавчик, пойдет. Ну-ка поставь ее вертикально. Я думаю, нормально, да? Да. Ну-ка. Не, вот сюда поставь, вот сюда. А, Да. ух ты. Вот. Блин, тяжелая она. Тяжелая, смотри. Вот, теперь берешь сварку. А, вот так обварить, вот да? здесь привариваешь. Вот. И потом... А туда наверх вешаешь флаг Трамп 2024. И А ты чё, будешь мысль самый хорошая? популярный в Америке. Конечно, мысль очень хорошая. Да? Да. Паша, друзья, передумал. Он решил флаг вешать в другом месте. Сейчас я вам покажу в каком. Ставлю. Вот тут, чтобы все видели. Тут решил все-таки, да? Да. Ага. О, ну тут красиво будет флаг развиваться. Ясное дело. Скажет, настоящий республиканец едет с ржавой трубой. Сразу видно, что... А что у них видно? Да, у нас все хочешь видно. Ну ладно, видно так видно, да, братан? Давай, ставь. Но мы не будем, короче, уточнять, что видно, что не видно. Так, давай, флагшток ставь. Я уже за флагом съездил. Ну, А, ну-ка, попадай-ка, получится да, у тебя? Конечно, подожди. Давай Да, я. конечно, просто стоять. Айдар. Давай. Это называется, друзья, straight pipe. И те, кто голосует за Трампа, они всегда вот такие трубы ставят. А я уже флаг привез. 2024. Осторожно. Так, а я сама осторожность, братан. Осторожно. Давай. Зачекайте, какая высота. Я правильно вообще размовляю? Ну, как бы да. Чем нет. Светит, как раны, темные ночи. Мы пионеры, дети рабочих. Опа! Флага еще нету. И вообще Паша дальнобойщик грамотный малайка, я вам скажу.
Понятно, да? Вот так вот лично. Паровоз. Смотри, за мост нигде не зацепись. Молоток дать? Не надо. Давай молоток дам, постучишь. Ага. Нет? Сейчас, друзья, мы заведем. Первый старт сделаем. Посмотрим, как все-таки будет это straight pipe. Короче, прямая труба будет гудеть. Перегудит она тот генератор или нет. Для чистоты эксперимента Паша заглушил музыкальное сопровождение. Опа! Слушай, прямо куски сажи полетели и в грудь меня ударили. Ну иди, я дико, ну-ка иди, подожди, я посмотрю. Насколько смог, настолько помог с техническими решениями я тут Паше. Сейчас я его оставляю наедине уже, он тут обварит, подварит кое-что. И флаг, конечно, повесит туда. Трамп 2024. И все. Да, брат Павел? Конечно. И будешь ты теперь у нас узнаваемый только по вот этой черной трубе. Ну, нормально получилось, что? Смотри. Красота. Да, я ее сейчас чуть пониже забабахаю. Да не надо.